Друзья мои, сегодня мы с вами отправляемся в казахскую семью, которая проживает в Оренбургской области. Посмотрим, как тут живут казахи, приготовим национальные блюда и прекрасно проведем время. Вы берете хорошее настроение. Я беру вас с собой и в путь, друзья мои. Это село или город, куда мы заезжаем? Вообще это город. Город? А мы чуть-чуть за город заезжаем. Никуда, в городе. А мы прям в городе? Это частный сектор в городе. Давайте посмотрим, как выглядит их дом. Сейчас будем звонить. Гостинцы у нас куплены. Сегодня, знаете, какие гостинцы взяла? Здесь конфеты, торт. А здесь я специально из Казани привезла. Баурсак наш татарский, как выглядит. Шоколад обязательно татарский. Козы. 2 палки козы. Надеюсь, все будет нормально. Можно было и без звонка. Мы сразу смотрим дом. Территорию. Меня зовут Эльвира. Меня Инура. Родители ждут? Да. Сейчас спустятся там. Это хорошо. Мы вас давно не ждем. Правда, что ли? Да. Здравствуйте. Ходите. Здравствуйте. Салам алейкум. Алейкум салам. Меня зовут Эльвира. Да, с приездом. Здравствуйте. Салам алейкум. По телевизору только видели. Как вас зовут? Амангуль. Амангуль Эдже, да, у вас правильно будет? Или как вам обращаться? Апа, как будет? Амангуль Апа, да? Ну, Амангуль Апа, для меня она хозяйка. Жинета. Вот Асель, моя супруга. Это Жинди моя. Хозяйка дома Асель Апа. Просто Асель можно говорить? Хорошо, Сизга Апа. Хозяина дома как зовут у нас? Кайыржан. Меня зовут Эльвира, я очень рада с вами познакомиться. Мы тоже очень рады. Вас видели очень часто в YouTube-канале. Недавно прям Просматриваем. начали, да, смотреть вас к чаю. Да, Я вам, кстати, наш татарский козылык привезла, чтобы вы тоже сравнили. А вы сегодня сами будете у нас делать? Да? Козлов, каза, конечно. Вы думаете, вы же работать любите. Мы за вами наблюдали. Вот сегодня у нас... С удовольствием, с Так, это удовольствием. сынок мой маленький, это самая младшая дочка, Альмира. Сколько у вас детей? Меня уже 5. один встретил, уже 5 детей. Пока. Пока? Да. Еще планы есть? Ну, вдруг вы покажете по каналу, потом где-то кто-то узнает, меня найдется. Это шучу. 5 детей, вы многодетная семья. Да. Это роскошно. А какая у вас жена красотка, 5 детей родила. Молодец, вообще молодо выглядит. Привет. Привет. Здравствуйте. Да. Здравствуйте. Одна дочка у нас в школе, одна дочка сейчас со школы приедет. Так что 4 девчонок, сынок 1. Ой, ну это и там меня показывают. Это же вообще Это как это замечательно. Да, и там. Нет, здесь как я сама пришла. Да, я сама до вас дошла. Это прекрасно. Что мы с вами сегодня будем делать? Мы сегодня сейчас с вами прям первым делом поставим бешбармак вариться. Ага. Пока он будет вариться, мы будем завтракать. Хорошо. Ну да, легкий такой, скажем, второй завтрак. Мы сегодня попали в казахскую семью, Да. поэтому у нас сегодня будут казахские блюда, да? Да. И курдак еще будет. И хаурдак. У нас сегодня намечается какой-то очень вкусный день. Сразу пришли в казахский дом, на стене висят кони у них. Также можно по узорам это все понять. Вот на подушках казахские узоры у нас. Смотрите на диване. Это тушик или как называется? Курпешка? Здесь уже курпешка это называется. Тоже казахские узоры. А вы сами из Казахстана или из Оренбургской области, из Медногорска? Оренбургская область исторически Казахские земли. состоит из казахских и башкирских земель. В то время он был Северный Казахстан. И там жили все родственники моего отца. Там река Урал, Буртя. То есть это вот места такие, как Жанатан. Это все казахские земли. Ну, Жанатан даже по названию казахский. Каратал. Да. Здесь же вот башкирские названия все там Идельбаева, там, это Кедрясово, это уже башкирские. Вот Оренбургская область, она с 2 частей. Эту уже землю отдали, знаете историю, да? Чтобы не воевать с башкирами. Всегда были такие вот набеги друг на друга. Казахский Аблай-хан отдал часть этих земель. Как раз ценно было, что река Урал имеется. Отдал там Елизавете, не помню кому, в обмен на такую услугу, что никогда Россия не будет нападать на Казахстан. Он это сделал для того, чтобы оттянуть, забрать все северные вот эти вот войска, которые здесь находились. В основном это был младший жуз Жахалбайла, вот это моего
рода Жавалбаева. Казахи, да, делятся на жуз. По жузу можно понять, к какому они роду принадлежат. И все эти, которые держали, так скажем, в руках оружие, они все отправились на юг защищать целостность Казахстана. А на севере, так сказать, остались только вот эти дедушки, дети, которые не могли никуда, конечно, двигаться. Вот из них мои кровные по отцу линии. По линии мамы моей, она с Казахстана. Она сама россиянка, родилась в России, в Советском Союзе, здесь, в Оренбургской области. В 27 году, когда советская власть зашла в Казахстан, ее дедушка был мулла, хазрат. У него было не только мечеть, у него было медресе, он обучал будущих вот, духовной вот этой семинарии. И у него было 3 сыновей. Когда вошел советская власть в Казахстан, сказали, что будем богачей раскулачивать, а кто духовную проповедность несет, будем расстреливать. Даже до такого доходило. И с попами такое же было, и вот мусульманскими, которые муллала, хазрат. И вот дедушка мамин в одну из вечеров включил лампу, зажег, посадил детей и приехал сюда, в Россию. Это советская власть, когда 27-й год. Дети его еще маленькие были, потом началась война. Они здесь уже выросли, женились. На войну один не вернулся, один раненый пришел, а один мамкин живой-здоровый. Мама моя 41-го года рождения, родилась уже здесь, в Советском Союзе, как я сказал. Она жива, ей в этом году будет 85 лет. 85? Да. Ай, молодец в мае какая. месяце. А где мама сейчас живет? У нас со мной. Мясо мы помыли, и сейчас его будем варить. Это на бешбармак. Да. Вы очень большое количество мяса варите. У вас семья огромная? Хороший. Это вот самая косточка, жамбас называется, которая гостям. За что я люблю вот приходить к казахам, это кишки, мое любимое. У вас шужук это называется? Да. Так-то привычнее как будто козы слышать, но в Кыргызстане говорят шужук, и вы также говорите шужук. И все, часа 2,5 у нас будет вариться. Когда закипит, надо колбасу проколоть, чтобы она внутри сварилась. А почему вы, когда закипит, прокалываете? А мне говорили, сразу прокалывай. Ну, все по-разному. Да? Все по-разному. Все по-разному делают. На полтак вы уже тесто, я вижу, поставили. Тесто какое у вас воздушное, живое. Состав был сахар. Что вы добавили в тесто? Вода, соль, дрожжи, майонез. Вода, соль, дрожжи, майонез, мука. Все. Да. А вы сами где родились, Асиль? Я вот здесь рядом, поселок Жанатан. Если он поселок Урал, 40 километров, а у нас тут почти рядом. Ну, Жанатан это что-то тоже казахское. Да, Новая Заря. Как замуж-то вышли сюда? Я здесь училась в медучилище, а муж здесь жил. И тут познакомились. Да. А как знакомятся вот казахи, которые живут здесь, в России, в Оренбургской области? Вам родители находят или вы сами? Нет, родители не находят. На Даже родителей не вам находят. тоже не находили родители? Да, я вообще с Актюбинска. Из Казахстана? Да. Ага. По любви все. Но вы тоже стараетесь за своих замуж выходить. Ну да. Ну да, За казахов. Да, Да. конечно. Я смотрю, вы переоделись, красивели, Чуть-чуть, да, похорошели. не успел вас встретить, сразу одевшись. Чем вы занимаетесь? Где вы работаете? Вот мы находимся в городе Медногорск. Чем здесь вообще люди занимаются? Где вы работаете? Город наш маленький, конечно, с каждым годом он все меньше и меньше становится. Все- Меньше, что ли, становится? Численность уменьшается, уезжают все, потому что больно работы нет. Основное градообразующее предприятие – это медносерный комбинат и Урал-Электро. Медногорские в основном все друг друга знают. Девчат, ничего не делайте, Эльвира придет сама все сделать. Все правильно, все правильно. Каждая хозяйка-то хочет встретить уже к готовому столу, да, конечно. да. Я удивлен, то, что когда вы были в Турции, с турками разговаривали. Ну да. Первые ваши видео, я даже засомневался, кто вы по национальности. Правда, что ли? Да. А вот подумали, на кого похожи? Ну, больше что-то тюркское, но не татарка. Вы татарка, да? Чистокровная татарка. Все поколения, 7 поколений, чистокровная татарка. Но люди думают, что я узбечка. Нет, это что-то туркское, это турчанка как будто. Да? Да. Ну, я уже сама начинаю сомневаться. Я уже прихожу к маме, я говорю, ну точно, ну вот же древо наше. Скатали небольшие вот такие вот пласты теста, и вы будете вырезать, да? Каждая женщина на кухне королева и сама знает, как ей резать, какими узорами. Я же сказал, вот основное это медносерный комбинат и Урал-Электро
Уралэлектро, это раньше, если помните, были пылесосцы Уралец. Предприятия работают, рабочие есть. Кто-то, маленькая часть молодежи остается. Остается, да, все-таки Но молодежь. очень малая часть. Вот у вас 5 детей. Какой вариант, что девочки остаются в городе или уедут по крупнее города? Ну, это 50 на 50. Это, Вообще, да, нету никаких планов? Никаких нету. И я лично не хочу им навязывать никакую. Вернее, даже если рекомендовать, конечно, не оставаться. И я думаю, каждый родитель города Медногорска для своих детей, желая лучшее, будет рекомендовать, чтобы они куда-то уезжали, находить себя. Потому что Жалко, да, что города вымирают. Жалко. моя вот родная деревня, поселок Урал. Когда едете по трассе, там Урал-8. Это вот совхоз Кувандыкский был, это Кувандыкский район. И вот в моем поселке наш совхоз процветал. Я хотел там остаться, в этой деревне жить. Вот представляете, такой был патриотизм, что ли, за деревню. Маленькие города еще чем привлекают? То, что удобство для детей. Я, знаете, чему удивилась? Вчера я приехала в Медногорск, мне было негде ночевать. Гостиницы все заняты. У вас спортсмены приехали огромное количество. И я позвонила в профилакторий, Ага, заселилась в этот профилакторий. ага. Один номер, стандарт стоит 955 рублей, люкс стоит 1806 рублей, массаж 300 рублей, массаж час спины 400 рублей. Подозреваю, вы на недельку у нас хотите остаться. Я хотела, на меня 30-го отправлять, говорит, у нас большой заезд. Вот младшая ученица пришла. Салам алейкум. Здравствуйте! Ой, какая младшая у вас. Прибежала сегодня в бухгалтерию. Они говорят, не-не, у нас 30-го большой заезд, давайте домой. Школы здесь все рядышком, да, вот детям ходить? Да? А вы так и не сказали, где вы работаете, но мы у таксиста-то узнали. Таксист говорит, сегодня я тебя привез к казахам, у него свой автосервис «Колесо», да? Да. Вот в этом и прекрасен, да, город маленький? Да. Друг друга знают, да. Вы многодетная семья, мама 5 детей. За 5-го ребенка что дает государство? Какие у нас вообще привилегии в России? Вот за 3-го, давай, это материнский капитал же вот это вот единственное, который начали выплачивать. Материнский капитал, да, дают? Ну, за 2-го там, или 2-го и 3-го. Ну, 3-го родили, нам дали материнский А капитал. сколько материнский капитал? Ну, у нас было, это только начало было, 450 было. 450 тысяч материнский капитал. Да, Просто во многих странах же такого нет. А вот оплаты, коммунальные услуги, какие-то привилегии есть для многодетных? Да. По-моему, нет. Ну, 30%? 30%? Да, по-моему, есть. А вообще, сколько у вас коммунальные услуги приходит? У нас где-то за отопление, вот в зимнее время, у Ага. нас свое же счетчик, где-то 6 тысяч, наверное. Коммунальный у нас за мусор по 100 рублей, да, с человека? 700 рублей, да. Вы про льготу-то спросили. Видите, мы многодетные, почему и не знаем льготы. У нас льгота, вот сынок, он родился с ДЦП. Ага. Поэтому вот у нас льгота, но это на него Это на распространяется. него. Раньше, если льготы были на всю семью распространялось, то есть 20% было, по-моему, многодетная. раньше. А Да, сейчас но ты выбираешь, либо вот его льготу берут, Либо такой, либо такой, да? да. Как вас зовут? Малик. А Малик учится дистанционно как-то, да? Да, он закончил 9 классов. Молодец. Поступил? Сейчас Ой, как он молодец. синергия. Что такое, я не знаю. Да ладно. Не знаете, что Нет, такое что синергия? Московский дистанционный институт. Кем будет, когда закончит? Программист? Ой, это вообще хорошая профессия, молодец. Он у нас всем ремонтирует телефоны, компьютеры. Да? Я вообще молодец, когда умеет такие вещи делать. Надо будет монтаж, сценарий сделать, это посвящу, отправлять, он вам дистанционно соберет. Вот монтажеры всегда нужны. Всегда нужны монтажеры. Законодательство смотрит. Для тех граждан, у которых среднемесячная зарплата не превышала прожиточного уровня там. А у меня, помимо автосервиса, еще грузовые машины возки по России. И вот у меня по декларации, если даже разделить на 7 человек, жена не работающая, у меня превышает по декларации. Поэтому Аллах ашкар. Очень Аллах хорошо, шакар, и что у вас
Мы не пользуемся льготами, вот кроме как то, что Малик у нас на инвалидности, все. Хорошо, что все хватает, потому что ситуации разные бывают. Вообще я говорю, то, что рожать детей нужно, ни одного обязательно, надо несколько рожать. Рожаем мы в первую очередь для себя. У каждого ребенка своя есть звезда при рождении, которая сопровождает его на всю жизнь. И она не зависит от папки, от мамки, как бы они ни зарабатывали, как бы они ни хотели в его вложить и из него что-то сделать. У каждого ребенка своя судьба в жизни непредсказуема. Он может быть дальше пойти своих родителей, умнее быть. Или там Дай Бог, чтобы каждый ребенок шел богаче дальше, быть, был да. богаче, умнее, здоровее. Поэтому мы должны рожать детей не для того, чтобы какие-то получать социальные, какие-то там рассчитывать на что-то. Ну, как у Эльвиры красиво получается. Спасибо. Понятное дело, мы рожаем для себя детей, слов нет, но хочется, чтобы все равно государство поддерживало. Ну вот сейчас у нас в Казани квартира однокомнатная стоит, от 12 миллионов, это где-нибудь однокомнатная в не очень-то, там, не в центре, далеко не в центре. И я хочу сказать, как должны простые люди покупать, позволять себе покупку квартир? Как? Рожать-то можно, а куда привезти? Вы когда женились, богаты были? А шикур хватало? Да? Да. Поэтому много детей родили. Ну, я сам в семье 6-й. Спортсменка? На плавание ходит. Плавчиха. Дома на казахском языке разговариваете? Первое время было, что мы разговаривали с соседями для того, чтобы нас дети не понимали. Секретничали, да? Это как все родители делают. Вот. Но Малик у нас понимает. Айнура Молодец. Да. Айнура у нас в прошлом году изъявила желание поехать в Актюбинск, Казахстан. В Ахтубе. И она сейчас в Актюбинске живет, работает. В Казахстане живете? Да, она на выходные Я приехала приехала. на выходные просто. Но услышав, что вы сегодня придете, она осталась. Она должна была уехать вчера. Она Вы там попросила. учитесь, работаете? Нет, я работаю просто, я отучилась в Екатеринбурге. Потом родители говорили, Екатеринбург это далеко, давай чуть-чуть поближе к нам. И я такая, можно поехать в А Казахстан. сколько у нас тут Казахстан расстояние? 250 километров. Она теперь, наверное, понимает, точно уже по-казахски разговаривает. В Казахстане все же разговаривают очень быстро и четко прям, а я пока мысли сформирую, пока как правильно поставить, из-за этого мне тяжело. Но тут, когда разговаривают, я понимаю все. А именно там уже, кто в Казахстане живет, они очень быстро разговаривают и иногда сложно понять. Ну, вот. В любую страну приезжаю, я не знаю языка, начинаю говорить. Я не формирую никакие мысли. Понятно. Что получается? А я где-то- говорю, в Турцию, раз ты там разговариваешь, думаю, ничего себе. А потом еще где-то ты была, еще и там начала разговаривать, тебе переводили. Альмира у нас может стихотворение на казахском рассказать, да? Шаңырақ астында бір еміз ұлттар, бір отбасымыз, қазақ, орыс, татар, өзбек. Біз доспыз, бірге өсеміз, қол ұстасып билейік, ант салайық. Бірлікпен достық, біздің байлығымыз, елбасымыз, аман болсын, бірлігіміз мықты болсын. Ой, какая молодец. Какая молодец, держи. Какой стих она прочитала нам про объединение, что все должны жить дружно. А вы на что тесто месите? Я пока я резала баурсак, уже на бешбармак тесто готово. Что у нас входит, какие ингредиенты? Соль, мука, яйца. Соль, мука, яйца, больше ничего. Больше ничего, да. Вода. Вода, ага. Вода точно. Соль, мука, яйца – это наш баурсак, если вы так приготовить. Я же вам специально из Казани татарский баурсак привезла. Да вы чё? Да, прям баурсак наш татарский. Он идет с медом, Все поняла. тоже воздушный, только сладкий. А у вас вот чуть другой. И всегда вот казахи пишут, как баурсак же один, только с дрожжами существует. Я говорю, нет. Ну да, у каждого свое. Да. Мы с вами сейчас уже жарим наш баурсак. Воздушные кружочки. Вот 5 детей у вас, да, какая красота. Им между собой вообще же весело. Им же даже в садик не нужно. Вот двое, прям вот они рядышком, они прям вообще прям полчаса дружат, полчаса дерутся. А, да? Все, баурсак пішті, да?
А денег много ушло? На тот момент было нормально, там лечение в госпитале. 1000 рублей, да, Сергей? Ничего себе. А сейчас не интересовались? Вот Ну, сейчас и потом курс уже. юаня другой уже. Я говорю, в 2010 году курс юаня был. Мы, там что, 300 рублей стоила баня. На наши деньги 300 рублей. Сутки. Заходишь? На сутки. Там же и телевизоры, там же кресло-кровати, там и поспать можно было. Там Медицина, значит, китайская. впереди планеты. Там очередь только в одном было месте. Аптека. Написали тебе рецепт, подходишь к этой аптеке и ждешь. Она 2 минуты приходит, приносит тебе не порошкообразный белый, а трава сжатая. Лекарства у них даже такие. Вот приносили лекарства. То есть лекарствами его не лечили, а Лечили, травами? да, вот эти. И у них эта таблетка считается. Ничего себе. И с казахами нечаянно пришли в отель, объясняюсь с китайцем одним. Только сказал я Казахстан, говорю. Он говорит, окей, Нурбулат, бежит. Ассаламу алейкум, ты давай мы с ним по-казахски разговаривать. Вот если он меня там увидит, Нурбулат, салем огромный. Вдруг случайно, правда, Да, увидел, да, да? да, Сколько уручи. лет прошло? Уручи. Следующую партию баурсака также жарим. Но у вас какой-то бурсак вообще шикарный получается. Вкусный. Посередине папа с мамой. Папа с мамой, они оба 41-го года. А здесь это папин отец и папина мама. Мне кажется, или вы очень похожи? Похожи, вообще похож. Похож. Мы нашли его могилу в каком году? В братской могиле он похоронен в 16-м году только мы нашли. Пока, говорит, горячий бурсак надо срочно попробовать с каймаком. Смотрите, горячий. Говорим, что он с воздухом. Нет, я вот сейчас, знаете, что самое вкусное как? Вот его, конечно, надо и так попробовать, а еще берете его вот так вот. Ага. Вот так вот каймак, а потом вот так вот землянику. И это получается первый бургер того времени. Каймак. Мы такое любим. Варенье земляничное. Каймак положить? Варенье. Земляника здесь у нас растет. Мы здесь сами ее собираем. Амира, это ты сварили? Сварили тогда. Да. Я что хочу Значит, сказать, они какие? что вот мне первое в глаза бросилось, в Оренбургской области очень добрые люди, очень. Отзывчивые люди, хорошие, добрые, мне понравилось. И что, скалка исчезла, что ли? Все, говорит, кино не будет, скалки нет. Скажи, на каждого могу найти, да? Сейчас мы раскатываем тесто на бешбармак. Вкусные тоненькие лепешки будут. Почему тоненькие лепешки? У вас такой бешбармак? Да. Какой еще будет? Нет, вот это же нарезать будете? Да. Ага. Сейчас мы посмотрим, как здесь готовят бешбармак. Вот раскатали мы с вами большой пласт теста. Это уже современные скалки, вот такие вот. И Труба же. Да, вот с нее делают, многие катают тесто. Очень, говорят, удобно. А, скалка нашла, что ли? А кто это мы Положила, наверное, положили. Все, это пласт теста сушить, да? Да, она немножко подсохнет. Мясо у нас варится. Это мясо конина? Да, Вы конину резали, да, на днях? да. Коня где купили и почем? Который у нас в кастрюле лежит. Это секрет. А сколько стоит конь? Ну, в среднем 100 тысяч. От 100, вернее, и выше, в А зависимости. килограмм мяса сколько стоит? На рынке, ну, так такового конину у нас не продают. Продают говядину. Где-то, наверное, в районе 700-800 рублей. На рынке, да, На рынке. 700-800? Ну, не сказать, что дешево. Нет, не дешево. У нас же вообще с говядиной проблемы. Вы видите по стране, что творится? Вы про то, что скот уничтожают? Я очень возмущена. Новосибирск, что произошло, да? Астрахань начали скот вырезать. Мы сейчас будем делать шужок. Шужук. Это у нас берем. козы, колбаса. Конина. Какие ножи у вас острые. Может, точно, да? Ну да. Мы должны вот так вот нарезать все наше мясо, да? Ну
такие подходят? Там уже пришли гости у нас, да? Здравствуйте. Пойдемте знакомиться. У нас в казахах вот так делаете, когда гости стоит, собирать. Вот так Сашу делаете. Собирайте конфеты. Соберем. Спасибо, добро пожаловать. Вас зовут как? Егзбай, Алия. Алия. Меня зовут Эльвира. Очень Рада приятно. познакомиться. Вы к нам в гости уже? Да, конечно, а что, у вас еще ничего не готово? А мы уже все сделали. Вы как раз вовремя, чтобы все сделать вместе. Это вот моя сестра Алия, Родная? родная сестра. Это Жизде Иксбай. Шашу нам собрали. Шашу собрать надо, да. Давайте собирайте. Она предпоследняя в семье, получается, предпоследняя. Это у нас такой обычай, Да, шашлык. когда гости издалека приезжают. Думаю, Асиль, наверное, не вспомнил, забыл, наверное. Держи. Смотрите, мясо мы нарезали. Здесь у нас кишки. Мясорубку нам зачем? Сейчас будем кишки забивать. Обычно мы через бутылку наполняли. Усовершенствовали. Да, это же современные городские, точно. Уже чеснок. Соль, перец, все у нас здесь. Чеснок, да. Все по вкусу. Муж помогает, это же не смотрите. Конечно. У вас совсем такие руки красивые, пальцы, локти. В год сколько? Одну ложь или 2 ложки режете? Ну-ка, сколько мы в год режем? Ну, получается и по 2, и по 3, потому что да? семьи у нас большие, гостей очень много, родственники приезжают, вот каждого встречаем, каждому бешбарман. Только осенью по 2 режем. Они 2 мы режем, только осенью. Плюс еще вот В течение года. сейчас, видите, день удлинился, кушать хочется больше, спим меньше. Поэтому вот 3 дня назад еще раз зарезали лошадку, тоже поделили между собой. Смотрите, в мясорубке вы саму эту убрали, да? Да. И такое же мясо выходит кусками. Да, вот Сразу кусками. в кишку плотно наполняется. Ну, как удобно и быстро готов шужук, да, у нас? Колбаса здесь у нас закончили наполнение. И теперь ее подвязываем. А вы ее сушить будете или как? Нет, В свежем Вы виде ее убираем в морозилку. замораживаете. это же мамке пойдет, можно побольше делать. Кому пойдет? Мамке на юбилей. Видите, они сразу, ага, на юбилей кусок побольше. Маме на юбилей еще больше кусок. Сразу они распределяют, какое количество им нужно. Вот вы мне, конечно, с казаками, если договоритесь, и с таджиком, все, я приеду. С таджиком договорено, он сам даже говорит, раз такое, пускай приезжает, я, говорит, хоть тандыри, говорит, баранину сделаю. Ну. Какая у вас обувь интересная. Смотрите, какая у нас огромная километровая колбаса получается. Тут и на юбилей хватит, и на дни рождения, и на праздники, и на майские. Ложь рядышком. У вас вообще в семье улыбчивые все, вот вы, сестра. Папа улыбчивый был. Был. И папа, и мама. Да? Да, сейчас и маму посмотрите. А еще не были мамы? Нет. Нет, давай на 2 сделаем, Олег. Я говорю, на Что, юбилей. такие огромные? На юбилей пойдет, мы там все равно. Они колбасу по 3 килограмма оставляют одну. Ага. Себе, когда делаю, я себе вот такие сосиски делаю. Мне даже стыдно после такого показа. Я себе вот такие делаю. А это анаконда тогда, да? Да. А вот какое ваше любимое казахское блюдо? Да я вообще люблю покушать, поэтому для меня все вкусно, когда вкусно. А у вас? Все, что с мясом. Все, что с мясом. Конечно, когда вот мы режем лошадь, в это время, в первый же день, пока мясо свежак, этот хурдак. Хурдак очень вкусен. А вы, Аня, какое блюдо у вас любимое? Ну, как у всех казахов, бешбармак. Особенно мамин бешбармак, это самое вкусное. Вот, конечно, самое вкусное блюдо это когда готовит мама. Неважно, что это будет, но самое вкусное это мамина еда. Вот, Эльвира, это вы сегодня приготовили. Это мы сегодня молодцы большие. Посмотрите, какое количество козы мы приготовили. Козы, шужук. Насколько хватит? На 2 дня гостей вот приедут, на первый день встречаем. На 2 дня гостей. Да. Ну, мамин день рождения будем отмечать, вот должны все родственники приехать. Вот это хватит на мамин день рождения и на 2-й день. И это не только это только шужок. А еще к этому прилагается килограммов 30 мяса. Вот пастила, пробуйте. Да, яблочная пастила и вишневая пастила. Это вам заберете с собой. Правда что? А вы знали, что пастила это моя самая любимая? Не знала, но я сама люблю. Вот она сами делает. Вот сама как она будто делает. знала же.
Это же я так люблю пастилу, сразу детство вспоминаю. Пробуйте. Дайте Не дам. молодому человеку. Да, сливочное масло надо поставить. Как я люблю пастилу. Это яблочный, это вишневый. Натуральным методом сушили. Это у нас По Алия. бабушкин метод. Это Алия, да, по бабушкин действительно методу еще. По да, ее да. рецептам, все скажем так. Я когда маленькая была, мы на 5-м этаже жили, мама тоже в квартире делала пастилу. Мы на балкон наверх, на крышу ставили. И вот так вот, прямо в детство. И мы тоже таким Да? методом сушили. Не в сушилках, я хочу сказать. Натурально. Ой, вишня какая кислая, вкусная. У меня сливы есть, сливовые еще есть. Да она еще и кислее. Младший сынок женатый, у него супруга Эльвира зовут, а вот старший сын, он не холостой. Живет в Краснодаре. Жениха нашли. Живет в Краснодаре. Архитектор строительной крупной компании работает. Богатого. С квартирой, с машиной. С квартирой, с машиной. Да. Ну вот смотрите, вы женились на казашке. Молодец. Ваш брат женился на казашке. Ну, мусульманка же. Мусульманка. Все тогда, в чем дело, да. Ну, все равно, вот знаете, охота же свой язык Абсолютно хранить. правильно. Я очень хочу дома Чтобы говорить. дети тоже были Да. татарами, да. Я хочу дома на татарском языке говорить. Молодец. А вы знаете одно язык свой? Говорите? Конечно. Я хорошо знаю свой язык. Казахский, башкирский схожи? Вот по вашему Ну, есть схожесть, есть. тоже типа процентов 40, да? Вот. Ну, процентов 40 где-то есть. Что мы тут Это готовим? толкан. Это толкан из пшеницы. Промолотая пшеница. Да, рамыщик у нас называется. Ну, ремчик у нас переводится творог. Творог красный вареный, творог. красный, да. Ага. Вот он. Хотите, пробуйте тоже на вкус. Хочу сейчас ложку. Пробуйте. В блендере уже я сделала помягче. Вот теперь везю. Он не сладкий. Не сладкий, а вот толкан попробуйте. Немножко сладкий, но не сильно много. Давай еще. Толкан, он такой, как будто кунжутно-ореховый вкус во рту у тебя. Сухофрукты, да, добавляете еще? Изюм берем, да. В основном изюм он дает сладость, как обычно наши делали. Вот это, кстати, очень полезная сладость получается. Для детей хорошо. Чуть-чуть вот меда для сладости. Мед на любителя, кто любит, добавляйте, кто не любит, не добавляйте. Не добавляет, да. И топленое масло. Василий, замешаешь, когда ладно, съешь. Вот сливочное масло домашнее. Чуть размешала. Ага, вот так попробуем. Правда вкусно получается, Ну, да? казахи делали халву, называется, казахская халва. Чистый толкан, чистый ромащик и сахар. Очень вкусно получается. И масло сливочное, все тут. Вот на самом деле полезная сладость. Да. Майское масло. Я у казахов ела его. У нас у казахов носят блезок. Блядь, это у нас вам браслет. подарок. Подарок. Он не золотой, но позолоченный. Носите с Он же удовольствием. выглядит как золотющий, Да. Это от казахов. Смотрите, как мне идет. Мне всегда подарки идут. Да? И вот эту сумочку тоже вот сюда будете ложить все. Смотрите, Какая красивая С сумка. казахскими орнаментами. Так что пусть будет вам память от нашего Медногорска. Носите с удовольствием. Обязательно буду носить. И вообще А у нас всех. я такие вещи обязательно себе собираю, складываю. Это же мне память на долгие года. Вот смотрите, какая красота. Вот, кстати, у меня такого никогда не было. Вот, Вот, да, вот правда, не солгала ни на секунду. Дай его положить теперь. И вот эти конфеты, вот это вот, как все туда ложите? Чтобы пустая сумка не Да, да, да. Все свои подарки, говорит, складывай в сумку. Сыну 33 года, не женат. Он у нас, как мы выяснили, богатый. Обеспеченный и образованный он, вот. А вот, знаете, да, шутки шутками. А знаете, сколько семей вот так сложились? Да, да, Увидят да, девчонку да, да, да. и едут. Или вот наоборот. Вообще, вот у вас здесь, у казахов хватает девчонок? Кого больше, парней или девчонок? Большая часть и девчата ходят одиночки, и молодые люди ходят. Много, да, одиноких? Много, много. И сейчас в последнее время пошло так, что казахи парни на русских женятся. Ну а куда деваться? Казашки девчонки за русских выходят замуж. Выходят, да, большая часть. Моя сестра, какой бы я ни была, да, там, татарин за татаркой и так далее, моя сестра выходит замуж за корейца. Уезжает, живет в Южной Корее, идеальный союз. Он ее так любит, вот как казах бишбармак любит. Вот посмотрите, толкановские конфетки. Да, жент. Жентовские. Это готовые лепешки уже. Вчера я пришла, ладно, гостиницу хоть нашла. Позавчера в Беляевку приехала, с гостиницей договорилась.
и приехала в 11 часов ночи. Приезжаю, звоню, он трубку не берет. Я час стояла просто на улице и звоню. Потом он берет трубку. Я говорю, что ж вы трубку-то не взяли? Он говорит, ну занят, наверное, был. Я говорю, я же на улице. Ну вот сейчас сервис, конечно, здесь страдает очень сильно. Люди очень добрые, но сервис страдает. Это вот брат пришел. Здравствуйте. Марзабек его имя. Это вот Эльвира. Рада познакомиться. Очень приятно. Мне тоже очень А приятно. Мангуль это его супруга, Ага. которая Женгей дедом. Вы откуда? Из Казани приехали к вам. О, Да. Смотреть, как казахи здесь живут. да? Ну и как здесь живут? Вот разглядываю. Разглядываете? Разглядываю. Ну как она. Прекрасно живут. Коня варят, колбасу делают. Казахи любят конину. Да. Мы без конины не можем. Ну, я говорю, Сейчас конину. уже и татары едят конину Татары хорошо. всегда ели, всю жизнь конину. Да У ладно. нас всегда татары конину ели. У нас Ну, считается- я сколько помню, как бы татары У нас здесь татары не ели. не ели здесь. Да? А наши ели. А Оренбургские. странно, что ваши не ели. Татары, башкиры не ели, русские. А башкиры, это же их национальный конь. Не знаю. Нет, они не ели у нас здесь. Странно. Это сейчас вот более современные стали, начали употреблять конину. А у нас наоборот татары всегда, у нас же и казалот колбаса наша татарская считалась. Понятно. Ну да, есть такое В есть. среду идем здесь к татарам, уточним, едят ли они колбасу. Ваши Сейчас- татары гусей, наверное, ели большинство. Ну, татары гусей, да, едят. Это уже давно. Да. Как бы гусей и мы, казахи, хорошо любим есть. Вот я не В видела, бишбармак добавляем, фёнчка. я не видела, чтобы казахи вот гусей-то ели. Да? Да. Ассаламу алейкум. Здравствуйте. Ой, какая у вас мама красивая. Кустимасин. Ай, какая красотка мама у вас. Сколько лет? 85 будет скоро. Сиксанбиш, да? Ой, Да. молодец какая. Смотрите, какая красивая, как красиво ее нарядили. Ну, это У еще неё это красиво, да? стандартное, да. А- У неё еще красивее есть. А я думала, вы ее специально нарядили так красиво. Гардероб Бабки, да. мамы. Это Кунурай мапа. Да. Так зовут маму. Сколько? 85 лет маме? Будет, да. Ай, твой Кустимасин, красотка, 85 лет. Вся в золоте мама сидит. Вот эти курпешки сама она лично своими руками все эти делала. шила, готовила. Подушки, Эти, да? курпешки, да. Вот в этой части дома как Вот будто это уже в всё. Казахстан попадаешь. Вот это все она сама шила, да. Это башкирский? Ну ладно, башкирскую послушай. Башкашлар yok, башкашлар yok. Сотауларга меннәргә. Ай, молодец, какая на башкирском языке нам спела песню. Нет, сен татарша да айтасың ғой, өлеңді, татарша. Таулар биек меннәргә. Башкашлар yok, сотауларга меннәргә. Горы высокие, лестницы нет, на них залезть. Значит, будем 86 лет. 85. 85. Асықпа? Әлі 85 жасты сенің тойлатпадық қой әлі. Бабушке 85 лет будет на днях, она говорит, мне 86. Сын говорит, не торопись, отгуляем сейчас 85. Да, и пойдет 86. Вот мои куклята. Дочка говорит, мои куклята, сыну и дочке мои куклята. Конечно. Куклята, конечно. Конечно. А вам сколько лет? Куклятам сколько лет? Сколько дадите? А кто у вас старше? Я уже Сейчас? бабушка, Я самый уже младший, мне 50. Да, она же предпоследняя. из девчат, А да, я последний, да. Он последний. Если вам 50, как мы выяснили, вычислили, вам плюс-минус казахи небольшой промежуток делают. 53, что ли? 55 будет тоже скоро. В этом Красиво выглядите, вообще Спасибо. красиво. году. Спасибо. Как куколка. Вам еще фиолетовый цвет очень идет. Да? Вы его, похоже, любите фиолетовый цвет. И вы мне сумку подарили. Таулар биек. Башкашлар yok, сотауларга меннәргә ди. Кто у вас дома убирается? Вот здесь, в вашей комнате. Я вытираю такой. Ты убираешься, да? А сестренка помогает? Да? А мама приходит здесь убираться? Папа решил, что все-таки он убирается. Нет, девчонки убираются, у них еще же эти джунгарские хомячки. Вот у нас Айжана, ее еще нету. Она у нас же танцовщица, танцует. Вот ее уголочек, смотрите. У нее танцы это все жизнь. Без Да? танцев она никак. Она только себя в танцах видит.
Закончила Жанна у нас... Богатство. Ага, собирает, она у нас аккуратно складывает. Вот, кстати, грамоты. Вот свидетельство об окончании танцевальной ею. Здесь училась где-то, Здесь, что ли? да, как ее называется, орхидея Вот у танцевальная. нее красный диплом, что ли? А, свидетельство. Танцевальный, орхидея. Сама вот это все рисует, да? Да, Айжа. Вот, цветочки такие делает. Букет, смотрите. Рукастая, да? Ого, какой домик. Да, это детский. Это все ваши дети, Да, да? да, да. Это вот Аружан, я снизу пошел. Вот Айжана. Это вот Малик, Айнура. Ну и жена ваша, Да. и вы. Угу. Ему еще на левую руку. Да, папа, на левую руку поставил. Папа левша. Вот он говорит, ну, я знаю. А мы сейчас стул еще один добавим. Вот этот маленький. Да, это самое большое. Самый старый. Колбаса. Этот процесс самый интересный. Вкусный. Для бишбармака красивые подносы. Сядь, Берма. Сядь, Берма. Он автомобиль. Еду. Ашықтан мен водовоз асыққан. Еду. Сейчас мы будем нарезать мясо для нашего бишбармака. Мясо сюда будете нарезать или нет? Нет. Хотя можно и сюда, да. Вот это для каза? Это каза. Да, бармак. Вот видишь, вот один бармак, два бармак. Бывает вот так 4 бармак. Можно в кишок перевернуть, вот этот козлок называется. Поэтому и козлок, Да, да? вот Да. этот шужок называется, который режут. А это с мясом, это шажок. Эльвира сейчас поднялась наверх мамки. Говорит, о, какое вот это у тебя платье, как красивое. Мы говорим, это обычное у нее вон, говорим, этот шифонер. Ага. Да. Открываем. Мама говорит, да, это приданное, говорит. Я думала, ее принарядили. Он говорит, это же ее обыкновенный день. Не, Так вот нарезаем на мясо. Сядь, Берма. в марте прошло 50. Пробуйте, мы тоже любим это. Харун, да? Харта. Я вообще умираю же, как кишки люблю. Мы сейчас нарезаем наш шужук. Да. Который только что приготовили сами своими руками. Нарезали сегодня казы. Все есть у Да, нас. шужук, кишки. Тут у нас мясо. Сейчас мы с вами будем смотреть старые фотографии. Это сколько летней давности фотографии? Это, наверное, где-то 96-й год. 30 лет назад, да? Да, где-то так. О, телефон, кто такой помнит? Да. Вот так варите бишбармак. Четвертинкой. Да. Четвертинку. Четвертинка от огромного пласта теста. Вот так здесь варят бишбармак. Все. Буквально 20 секунд, да, и у нас он сварится. Ой, красота какая. Ой, как пахнет вкусно. Сейчас накроем крышкой пока. Угу. И уже будем присаживаться к столу, да? Можно присаживаться. Вот мама. Праздник Наурыз в сельском доме культуры. Казахское Это одеяние. на улице, да. Это вот, кстати, вот Алия. Это делают сценку, как келин, акельда. Келин-саум, типа? Келин этот, когда открывает лицо. Беташар. Беташар, во. Это, кстати, Алия, говорю. О, вишневые девятки. Да, это моя была вишневая девятка. Казах. Это Марзабек. Казах. Ну, эту мечеть в советское время разобрали. После перестройки приехал новый председатель, отреставрировал и пригласил тех, которые были хазретами. За все время в этой мечети было 7 хазретов. Самый младший был мамин дедушка. Вот мама поехала, маме подарили шапан, подарили ковер. Был один внук основателя, ему еще лошадь подарили. Посмотрите, вылавливают наше тесто.
Или мундау добрый. Ой, как, девочки, пахнет вкусно. Дым-ды. Она и так вкусно будет. Не масло, только не масло. Бульон. Бульон жирный. Сверху поливают жирным бульоном с луком, перемешивают. С перцем. В жирном бульоне лук, соль, перец. Да. Ой, как аппетит открылся, все. Все. Курдак согреть надо, где холодильник. Ставь все вот так. Сверху картофель. Это проблем нет. И вот сверху все это украшаем мясом. Посмотрите, какая красота. Красиво. Да, и сверху все это луком. Также сверху украшают шушлук. Подожди. Шужу, козы, кишки, все есть. Карта. Карта. Асель, а где вторая клеенка? Смотрите, какой у нас красивый, роскошный бешбармак получился. У нас гостей сегодня много. Расширяем столы. У нас старшие начали. Давай, я Лучок как хрустит. Хрустит. Лучок Сейчас хрустит мы как все вкусно. попробуем. Давайте, бисмилля, деп. Алыңдар. Я левша, поэтому Ай, горячий. можете тогда этот раз в тарелочку. Нет, я как все. Все руки, я руки. Я что, свои ложки зря привезла? Как вкусно. Вот надо, как бы горячий не был, именно вот такой вот Стараться брать, сочный вот этот, да. Возле Малик садись тогда поближе. Нам сразу с Альмиром. Ой, Саруш. Тесто, видите, тонкое и вот пропитанное, оно все по-разному делают. Кто-то потолще делает. Надо даже вот обратно макинать. Мы любим потоньше. Но мы рады, если вам нравится, правда. Очень нравится, очень. Как раз уже время обед. Проголодаться успели. К столу также у нас подали каурдак. Здесь у нас жареное мясо. Пробеж. Ой, какой у нас бешбармак сегодня. Очень вкусно, очень. Асель, вот роза. Давайте с вами попробуем также наш шушук, который мы сами приготовили. Да. Вот такой вот у нас шушук. Вот я говорю, из Кыргызстана последний раз шушук привозила. Оказывается, мне обязательно из Кыргызстана привозить. Медногорск приезжайте. Делать Это- будете, уже умеете. Это еще сегодня сделали и сегодня сварили. Не настояли мы Еще его не настояли. Если бы он еще дня 3-4 постоял бы внутри, это еще было бы Пропитывать ароматнее, еще, да, вкуснее. Взгляните, что есть на нашем столе. Здесь у нас бешбармак, который мы только что приготовили. Какой он красивый, аппетитный, вкусный. Здесь у нас каурдак. Каурдак. Наши любимые пирожки с воздухом. Вот так вот. Оп. И воздух. Тяжело казахам традиции сохранять, живя в России, скажем так. Нет, не тяжело. Нет? Было бы, наверное, тяжело, если бы одна семья была из нас, а если мы все вместе, рядышком, мы вот, какое-то мероприятие, все дружно собираемся. Та же лошадь, она никогда не сдастся одному человеку, надо троем-четвером. Поэтому, когда несколько семей, уже Легче. легче. У вас гражданство только Россия? Ну да. Казахского нету. Нету. У меня теперь только гражданство Казахстана. У вас у всех дочек такие длинные густые волосы. Еще все в косичках. Вообще волосы красивые у девочек. Только я не поняла, у девочек ровные волосы, а у вас кудрявые, да? У него одни только ровные. У нее ровно. А, я подумала, Младший что кудрявый, у остальные меня у меня. кудрявый, пушистые. Остальные у меня кудрявые, да.
А я думала, в нее кудрявые. Нет, у меня кудряво до сих пор. У меня тоже кудрявые, я даже процедуры делаю, чтобы ровные были. Вот. Я тоже фену зараню. Я тоже спрятал свои кузы. Тоже спрятала, да? Тюбетейку. Под тюбетейку. Ну, кстати, обратите внимание на тюбетейку, под которой кудри. Да, да. Казахская. Это национальная казахская, да. Свои орнаменты. Давайте попробуем соленую. Вы сами солили, да, Сель? Понимаешь. Капусту попробуем. И огурец тоже. Все в одной банке. Я посмотрела. Бульон такой прозрачный рассол у вас. Алындар Алия, время обеда Алындарастан. А вот жақ не жатырмыз. Сіздерге қарағанда. Кушайте, это вы там плохо едите. Нет, мы тут нормально едим. Давайте попробуем курда. Берем печень и мясо. Вот так. И с баурсахом его. Баурсахом очень вкусно. Печень, правда, вкусная, у нее нету в печени вкуса. Вот. Именно с кониной это печень вообще вкусная. Нет, умеете Еще сварить уметь надо. готовить, да. Еще уметь готовить надо. Очень вкусно. Очень. У вас жена Карта молодец, да, умница. Карта. Так, Ты щекер. Ты шикарный. А какое самое любимое блюдо, которое готовит ваша жена? Вот что у нее получается лучше всех? Ну все, что она готовит, все вкусно. Уху она готовит вкусно. Когда ваша жена день рождения? 18 февраля? Да. Какой подарок дарите жене обычно? Ну, прям как в первый год я ей подарил, сказал, это держи, говорю, цени. Себя? Себя, что ли? Да. Ну, она держит, ценит, а потом каждый год что дарите? Как придется. И далее. Потом. Здравствуйте. Какие у вас, я говорю, дети улыбчивые, молодцы вообще. Дочка что, со школы, что ли? Со школы пришли? Да. Какая коса у девочки, конечно. Мы же выясним, какие подарки у нас получает мать 5 детей. Цепочку золотую. Золото дарит. Один год машина. Машину подарил? 1 год он подсказывает. Ну тогда ладно, тогда. Тогда молчи. Тогда молчи. А у мужа день рождения? 2 марта. А вы что дарили маме? Пять детей. Бежь, мама. Ну это 5 лет, а остальные года. Сколько лет вы вместе? 21. 22. А, 22 будет в этом году, да. 5 подарков мы знаем, из них 17. Остальные что дарила? Никакой день рождения без внимания не остается. Стараемся что-то как-то. Молодец, достаточно. Давайте попробуем. Сюзбе. Сюзбе или сюзме? Сюзбе. Сюзбе. Маринку напомнила. Это кисломолочный продукт. Ну как куртка влажная, да? Да. Ой, это где? Это Узбекистан или Кыргызстан? Это Узбекистан, Туркмены. Разливает бульон по косушкам. Да, начинают, конечно, со старших. Сузбе салайым бар? Сузбе салайым. Жирный, насыщенный, вкусный бульон. Смотрите, прозрачный. Красивый цвет, очень вкусный бульон. Жоқ болсын. Денсаулықтарың мол болсын, жортқанда жолдарың болсын. Аминь. Елге елеулі, халыққа қалаулы болыңдар. После бешбармака. После бешбармака вы читаете бата Да, обязательно. и убираем стол. А потом убираем. Делается чай. А я испугалась, думала, чай не напоят, потом убирают, бата почитали, уходить пора. Рахмет. Старшим специально приносят воду, чтобы они помыли руки. Да. Сразу подают к столу сладости. Талхан. Это называется. А тут не Вот у Иксбая, если осенью попадете, он как раз будет лошадей откармливать. Все, значит, попадем. Если А резать осень. когда будет? А, Осень, в декабре. Осень, в декабре. на слугам приеду, значит. Это все уже вы подготавливаете к огородному сезону, да?
Как раз успеете помидоры. посадить. Да. Скоро уж все сезон. Вы дочери никогда, что ли, волосы не стригли? Смотрите. Стригли? Да? Смотрите, у нас здесь домашняя выпечка, пироги. Сами пекли, да? Да. Мама пекла? Ну, один я вместе с мамой, мама помогала. А вот это мама пекла. Самая вкусная вода у нас в Медногорске. Хоть пить, хоть моешься, это не такая, как где-то в регионах есть синтетическая. У нас поганая вода в Казани. Вода у нас самая вкусная. Мягкая вода. И в Медногорске самые вкусные огурцы. Огурцы? Да. Ничего себе. Если в Ташкенте самые вкусные помидоры, то в Медногорске самые вкусные огурцы. В Ташкенте самый вкусный плов. И помидоры. Азербайджан помидоры. Да. Вы прям с крана пьете, а Да, да, мы прям с крана пьем. пробуем воду. Вкусная вода. Такая редкость же, это с крана, когда люди воду пьют. Это же вообще... Ну давайте общую песню поем, конечно, о маме. Да. Шеджірсем сағынадым, жабықсам шағынарым, анашым бір өзің сен табынарым. Анашым шалқап күлсен, алдымда ұзақ жүрген, жүрегім жыртылмайды. Эта песня и о маме, конечно, наверное, больше о ее детях, пожелание, чтобы мама дольше жила. И пока мама жива, поется, что и мы все еще дети. Мы детьми будем сейчас. Пока живы наши родители, мы всегда остаемся детьми, конечно. Мне что нравится у казахов? Красивые песни. Әлемнің жарығын сыйладың сен маған, даланың ар гүлін жинадың сен маған. Сен берген құстардың қанатын самғаған, балалық құштары өзіне арналған. Самал жел саябақ қошағыңмен үшін, есейіп кетсем де мен саған садимын. Көңіліңді көктемдей көзімнен танимын. Красиво. Красивая песня. Красивая. Это мама уже поет о дитя. Вот глаза, если мои не будут видеть, я узнаю тебя по настроению, тебя и по рукам, и по того. Да. Одни из самых красивых песен это казахские. Ну и ертең не боларын ойламаған, шарықтап кетсем дағы қанат қағып, өзіңдей қамқор әкеу қайда маған. Шарықтап кетсем дағы қанат қағып, өзіңдей қамқор әкеу қайда маған. Это про папу, да, уже песня была? Жан әкеу Еще рано. шертіп сезіп домбырасын, кеудімді қуанышқа толтырасың. Арманын асқарына құлаш ұрсан, алдымда асқар тау боп сен тұрасың. Бұл күнде мен де өзінің арнасын. Посмотрите, женщинам наливают чай в красные пиалушки. Маленькие, да. Маленькие, а мужчинам большие. Пробуйте. Я очень люблю, чтобы чай был с молоком. Я поэтому люблю ходить к казахам за чай с Когда вы молоком. появились, купилась. Ирген только делает Чем так, это? что пробуйте. Ой, вкусно. Вкусно? Чай А еще тару потрясающий. положите. Но вы не забывайте покушать еще то, что вы сами делали. Да. Жен. Да. Ой, он уже застыл у нас. Уже застыл. Да, посмотрите, он застыл, схватился И может вкус поменять. и стал сильно вкусный. Уже пропитался мало. Угу. Красота? Насыщенный. Вот конфетки вкусные прям.
Не надо нам никакие сникерсы, баунти. Вот У они. нас бишбармак есть. место его есть, пусть сидит. джем. Мой самый любимый чай – это чай с молоком. Но я, по-моему, все. Точно? Не торопитесь. Нет, по-моему, сильно все. По-моему, уже срочно У нас все. вот говорят обычно, вот в город приезжает и как бы уже привыкает к городскому образу жизни и без молока уж старается пить. А вот мы все равно вот как-то не можем без молока чай пить. Вот все, только с молоком чай. Бульон невкусный. А почему? Потому что вода вкусная. На самом деле, если вкусная вода, у тебя будет бульон вкусный, у тебя будет чай вкусный. Ну, то, что ты готовишь. Ну, а так, конечно, все зависит от хозяйки. Поэтому все приезжайте в Медногорск. У нас очень вкусная вода, любые блюда у вас будут самыми вкусными. Это спасибо вашей супруге, хозяйке этого дома. Вы очень вкусно все приготовили. У вас вкусно от бишбармака до чая. Все было восхитительно. Действительно. Да, блюда были очень вкусные. Ну и, конечно, вам всем спасибо, помощницы. Сегодня прям такой вкусный у нас день получился с вами. Спасибо. Спасибо большое. Пускай у вас в доме будет побольше радостных событий, чтобы у вас приходили гости, чтобы в автосервисе много-много клиентов было. Что, рабочих не хватает? Ну, как везде в городе. Подождите, вы сейчас ищете себе работников в автосервис? Ну, всегда не хватает. Вот кто в Медногорске, имейте в виду, если кто-то ищет работу, можно устроиться в автосервис, кто вам требуется? Хорошие работники. Ну какие? Автослесарь. Каждый себя найдет. Кто Да? что умеет, да. Если вдруг у вас сломался автомобиль, вот сейчас срочно, всегда обращайтесь в автосервис «Колесо», который находится в городе Медногорск по адресу 60 лет. 60 лет. ДОСААФ 1. ДОСААФ 1. Вот кому-то, если нужно, мы познакомились, получается, с хозяином лично. Хороший, замечательный человек, поэтому обращайтесь. Все было действительно очень вкусно. Я очень рада познакомиться с вами со всеми. У вас замечательная семья. И сегодня, находясь в России, я как будто бы побывала в Казахстане. Бата берем сендерге. Я Құдайым ондасын, еш жамандық болмасын. Бақыт берсін, ғұмыр берсін. Қатарларыңа алды болыңдар, елеуі халыққа қалаулы болыңдар. Рахмет. Көп рахмет. Көп рахмет вам. Рада познакомиться. Да, до встречи. Будем вас ждать. Конечно. Вот солнышко вышло, пока мы сидели. Ой, погода, конечно, вообще хорошая становится. То ли погода хорошая, то ли когда желудок у тебя сытый. И солнце видится, да? Может быть и так. Вот мы вышли, да, с полными животами, сытые, и погодка нам кажется чудесной. Сегодня меня приглашали, говорят, давай баню затопим, в баню пойду. Я говорю, меня татары в баню пригласили. Пойдемте? Показать баню? Здесь вон бассейн. На дровах у нас, настоящими дровами топим. Нет, вы как знали, самый лучший вариант показать. Водка Это казахская? называется казах, да. Казахстанская водка, водка казах. Собираемся на мамин юбилей, вот и вам до 85 лет как минимум дожить. Спасибо большое. Видите, мне с Казахстана подарочек даже передали. Ой, спасибо большое. С Кинотеатр. магнитиком. Я видела его, я проезжала. Это я обязательно повешу на холодильник. Это вы мне еще гостинцы, банки, заготовки. И смотрите, меня домой отправлять полными руками. У меня же еще браслет красивый, блязик, сумка моя красивая. Спасибо, спасибо. Кого начинает? Бутылка водки, да? И бутылка водки. Рада познакомиться, спасибо вам большое. Девчонки, вообще у вас красотки. Обязательно приеду. Все, пока-пока. Давайте, счастливо, счастливо, давайте. Вы мой, теперь мой друг, только ладно? Договорились. Вы же мне бутылку подарили. Все, пока-пока, до встречи. Друзья мои, на этой прекрасной минуте мы с вами заканчиваем просмотр этого видео. Сегодня у нас с вами был очень вкусный, интересный день. Мы за это благодарим вас. Спасибо. Вы теперь мой настоящий казахский друг. Всегда, пожалуйста, приезжайте. Да. Помните, что вы у меня самый лучший. Берегите себя. А вот теперь пока-пока. До свидания. До свидания. Спасибо. Сейчас мы с вами едем до дома, но чуть-чуть посмотрим Медногорск, да, как выглядит этот город. Очень красивое название Медногорск. Ну, по логике, здесь же медь добывают. Да, да, медь. У нас Медногорск, медносерный комбинат. Ага. Медь плавим здесь. Медиплавильный цех. Все, да. Я еще на что обратила внимание, что у вас здесь везде кресты. Здесь больше русских? Больше в русских у нас, да, больше русских процентов, где-то, наверное, 50
5, наверное, где-то русских, да. А потом уже татары, башкиры, казахи, там, украинцы, белорусы. Участникам ликвидации аварии на Чернобыльской АЭС. Ветеранам боевых действий посвящается. Афганская и чеченская война. Вечная память павшим воинам в афганской и чеченской войнах. Я первый раз. Смотрите, какой сильный ветер, аж прям сносит. Вот. Смотрите, какой у нас вид. Что, 1939 года основания? Основан, да. А зачем мы в ваш дом приехали? Чтобы я запомнила? Да, запомнил. Я сейчас же супругу оставлю дома, ага, и вас повезу. А хотите, пошлите? Нет, нет, дайте вы сюда. заходить. Все. Давайте до встречи. Самоваром чай поставить? Нет, нет, спасибо. Мы лопнем оттуда. Всего доброго. Рада Очень было познакомиться. приятно знакомиться. До свидания, до скорых Всего встреч. хорошего, До дай свидания. Бог. В декабре на Сулум, да? Да, Всё. обязательно. Всего Приеду. доброго.